Ну, в общем, это что-то типа разговорного видео, пока белая стена. Да, она не идеально белая. На видео, кстати, практически не видно этого. Но не суть. В общем, сейчас у нас будет он. Я, возможно, поменяю цвет, конечно, чуть-чуть потемнее сделаю, но мне кажется, я оставлю этот, хотя он под сок мне кажется светлый. Будет чуть темнее. И все.